Нет, это является патологическим состоянием. Это та патология, с которой наиболее часто к нам обращаются наши пациенты. С этой патологией обращаются пациенты чаще всего после 45 лет, ближе к 50 годам. Эта патология связана с ослаблением сфинктера мочеиспускательного канала, и при небольшом напряжении происходит подтекание мочи. Это резкий подъем, кашель. У профессиональных певцов, когда стараются высокие тона брать, происходит то же самое. То есть небольшое напряжение сопровождается подтеканием мочи. Данная проблема требует хирургического лечения. Мы проводим хирургическую коррекцию и достаточно успешно решаем эту проблему.